Что делать, если сверло затопилось? Купить новое, если есть возможность. Если нет, то можно заточить самому. Причем для этого не нужны специнструменты. Достаточно любого мелкого абразива. Например, у данного сверла кромки сильно затупились. Местами даже есть сколы. Для этого подойдет даже шлифовальная машина. Достаточно под правильным углом его проточить, убедиться, что грани ровные, острые, и можно сверлить дальше. С первой попытки может не получиться, но сверло большое, так что есть несколько попыток.